1 жовтня відзначається міжнародний день людей похилого віку. Пенсіонери найбільш вразлива категорія населення. Їх на Луганщині 344 тисячі, 134 тисячі з яких переселенці. Вони найбільше потребують соціальних послуг, перелік яких з кожним днем удосконалює департамент соціального захисту населення облдержадміністрації. Пенсии сегодня выплачиваются своевременно, без задолженности, и это уже большое подспорье нашим гражданам. Хочу отметить, что пенсия платится месяц в месяц, не за предыдущий месяц, как заработная плата, а месяц в месяц это тоже, в общем-то, достижение нашего государства, и я думаю, что это серьезный ход в социальной сфере. Если человек не имеет права на пенсию, нет трудового стажа или есть инвалидность, то в этой ситуации есть соответствующий закон, который позволяет этим гражданам получать пособие, которое также рассчитывается, исходя из разных ситуаций. Во-первых, причина отсутствия стажа. Второй момент – наличие хоть какого-либо стажа. Ну, специалисты высчитывают этот размер выплаты, но он не может быть ниже прожиточного минимума. Поэтому так или иначе мы наших граждан финансово обеспечиваем. Громадянам похилого віку державою надається цілий спектр соціальних послуг. Наприклад, в області існує 15 центрів обслуговування самотніх престарілих на дому, а також близько 10 відділень денного перебування, де пенсіонери зможуть провести своє дозвілля. Міжнародний день людей похилого віку не так свято, як день, який змушує звернути увагу на проблеми літніх людей. С этого дня мы, как правило, начинали у себя в области месячник милосердия, который был призван на то, чтобы в этот период, в период наступления холодов, сложного периода жизни мы могли помочь нашим пожилым людям, кто особенно в этом нуждается, и теплыми вещами, и помощью, допустим, в дополнительном обогреве жилища, и помощь продовольственными наборами с учетом, ну, будем говорить, наших и климатических особенностей, чтобы у человека был какой-то запас продуктов и той социальной помощи, которая ему необходима на сложный период жизни поэтому мы к этому дню особенно готовились и готовимся и в течение месяца будем особое внимание обращать именно на эту категорию населения на свята святок и ревницство кілька администрации видвида и интернатных установ для летних людей.